душара циц. Сразу что он и снимает, он отсасывает. Он уже у всех отсосал. Сидит пидорок прыщавый, там винится. И мозги всем идет. Да, зевало? Че там слишком тихо кукарекаешь? Давай бери громче. Бери винтовку и на Майдан, чмошник нахуй. Свободу оттаивай нахуй, долбоебина. Так я там был. Я знаешь, сколько Беркута себе перестрелял. Хуй изо рта выни, блядь. Ты там война идет, ты в игрушки сука играешь, долбоебина. Он на 8 способен, блядь. Это ж читали. О, блядь, чилийский, блядь. Вы там свой курятник прикрывайте, а? Да, хуй за то, что не открывает. Ну ладно, любите сосать будет вам. Йо-йо-йо-йо-йо, хуй изо рта вы, долбоёб. Чё ты кукарекаешь за такого? Ты не говорить нахуй. По-английски пишет, чертило. Как там петушок, жопа не очень болит? Я смотрю, у тебя побаливает, проиграл, иди молчи. Ой, кто за кукарекал, на победу не играет. Да по себе других не суди, рот закрой вообще, убери руки от клавиатуры. Ты хохлядка иди. Ну так вы ко мне первые пристали, петухи, я чё знаю. Может вам мальчики нравятся? Я смотрю, у тебя с головой вообще проблемы, да? Это у меня проблемы, ты пристал ко мне, а у меня проблемы. Да, это у тебя какие-то проблемы, да, раз ты ко мне пристал. Не тратит на него время, блядь, вообще не тратит. Его за человека нахуй не считают. Ну а кого ж ты считаешь за человека? Вот пидорасили, блядь, ещё год назад, нахуй. Ему хуёв напихали в рот, нахуй. Сказали, что он чмо, блядь. И он играет как чмо, блядь. Напихали, а сам ты, дегенерат, сливаешься каждый раз мне, когда я тебя встречаю. Просто я тебя валю что раз за раз. Что ты там еле гундосишь, ты, блядь? Дятел, сука, без роги, блядь. Говорю, что руки у вас из жопы растут у каждого. Сейчас еще раз вам докажу. Что ты докажешь, что у тебя руки под хуй заточены, ты... Care package incoming.
Ой, ребятки, а жалко мне вас, жалко мне вас. Мне тоже тебя жалко. Вставляешь женщин, а не надо. Вот, понимаешь? суровый, смотри, слушай меня. Я вот тебя до вот этой катки, я тебя считал нормальным человеком, который не кудахтает, как вот эти курицы. Но, чувак. Я тоже молчал, но ты сейчас тоже себе, проявил себя очень хорошо. Ну как вам сказать? Я говорю, что париться, рапорт, да и все. Пусть за новым аккаунтом бежит. Не побегу я за новым аккаунтом. Там на Майдане делать нечего. Ну сколько у вас уже таких было? У меня 1200 часов. Сколько можно молчать-то уже? Суровый, ну хоть ты не власть. Я на такой смотрю, сколько можно, а? Эй, зимбабы, ну ты вообще же чмошник позорный. Тебе же, блядь, все нахуй чморят, блядь. Тебе вообще не западло в игрушку-то заходить. О боже мой. Тебя же сервоки чморят. Это ж, блядь, надо таким родиться идиотом, блядь, нахуй, по жизни. Ну ладно, я специально сделаю видео с этим матчем, чтобы вы перестали уже кукарекать, вы мне надоели уже. Нахуй. Мне, блядь, еще за 4 года никто это не сказал. Сколько тебе, блядь, за... Ну там, тут на самом деле с праздником некого, кроме меня, поздравлять. Тут только девочки, которые плакать умеют. Закрой, дядька, тебе еще раз говорят. Че ты там все крякаешь, что ли? Я так вытащил сначала кое-что, что тебе мешает. А ты девочки, смотри, у тебя проблемы с головой, на. Сань, перезайди. Слышишь, Сань? Ну, мне, нечего сказать.